Если собака или кошка или коза, ну любое животное кашляет, то это, возможно, глисты. Посмотрите информацию в интернете. Есть такие виды глистов, которые, ну, это их процесс развития, когда маленькая личинка превращается в полноценного червя, да, глиста. И вот они с кашлем из крови выходят в пищевод для того, чтобы там уже как большой личинки развиваться, существовать. Так что если животное кашляет, то это, скорее всего, не простуда. Ну и смотрите внимательно, читайте упаковки препаратов от глистов. Там будет написано, что однократно нужно давать там тогда-то, да. А если ну, для профилактики, а если не для профилактики, если вы обнаружили глисты, то нужно давать 2 раза. Соответственно, там нужно посмотреть, как через сколько дней. В основном там 7-8 пишут, ну по-разному дней. Вот нужно это обязательно учитывать. То есть, если ваше животное, например, кашляет, то это уже значит вам не для профилактики нужно, вам обязательно нужно повторить. Хотя, ну, вообще всегда нужно повторять, так как процесс развития у глистов такой, что когда вы травите глистов половозрелых, а не половозрелых вы не травите яйца глистов. А через приблизительно 8 где-то дней эти яйца превращаются в половозрелых уже личинок. И они, получается, ну, не протравлены, вы не прерываете процесс, ну, не разрываете эту цепь, скажем так. И, ну, половозрелых потравили, а не половозрелых нет. Так что учитывайте это. У людей те же проблемы с листами, так что знайте.